Дитяча міськлікарня Слов'янська розрахована на одночасне обслуговування 120 маленьких пацієнтів. На цей час у стінах установи свої здоров'я відновлюють 110 малюків, троє з яких проходять інтенсивну терапію у реанімаційному відділенні. Маленький Віталік, що волою долі опинився в Слов'янську, також потрапив на лікарняне ліжко. Дихання сусвітом було, от ми звернулися в міцею, наказали первопомочну. В тяжелом состоянии, и с дыхательной недостаточностью, и с температурой. А как ты себя сейчас чувствуешь? Нормально. Что ты хочешь сказать докторам? Спасибо. Наразі, завдяки професійним діям медиків, стан дитини є задовільним. Лікарі кажуть, майже щодня за медичною допомогою звертаються не тільки маленькі слов'янці, але й переселенці з інших міст, де триває. АТО. нерідко допомога має бути терміновою. Ось у нас зараз знаходиться такий дитина. Ми йому допомогли, ввели все, що нужно влучила состояння, виздареві водім нутрівени. Медикаменти внутримишечний і ані нужны срочно, тому що существует сучаснують крапівні, целять уквінки, то нужно немедленно оказать помощь. Медичне устаткування та кадровий потенціал дитячої лікарні на досить високому рівні. Єдине, чого бракує медикаментів для надання екстреної допомоги у реанімаційному відділенні. 2 вересня медустанова приймала з рук благодійників бракуючи препарати. Діагностичного оборудовання у нас болі ніж достатньо. запрошивши несколько літ ре. информационное отделение получило это оборудование более чем на около 15 миллионов гривен. Потенциал врачебный отличный, доктора с высшей категорией, ну а вот этого как раз немножко и не хватало для завершающего, скажем так, этапа. Спасибо большое, Ильич, вам за помощь. Сегодня больница находится в нормальном состоянии детская. Лекарства в детской больнице есть в стационаре, а вот по ургентной службе как раз ургентная служба, это служба скорой помощи, вот как раз реанимация. Здесь очень такое большое напряжение с лекарственными средствами. Поэтому Славянский завод высоковольтных изоляторов показывает пример всем, всем предпринимателям города Славянска, руководителям завода, у кого есть возможность сегодня ну, включиться в единство, объединиться, консолидироваться вокруг той проблемы, которая сегодня существует. Много переселенцев, которые сегодня выехали из Донецка, из Луганска, которые находятся на нашей территории. Они нуждаются в гуманитарной поддержке. И ее нужно сегодня всем оказывать. И пусть это послужит маленьким примером для того, чтобы сегодня люди консолидировались и стали помогать и, в первую очередь обращаться к славянцам. Найголовніші цінності для людини життя та здоров'я. За них кожного разу борються лікарі у стінах реанімаційного відділення. Бажання взяти участь у долі маленьких пацієнтів було продиктоване життєвими обставинами. Ділиться Валентин Рибачук. У мене внучка попала лікарню. И попала ночью, и попали в такую ситуацию, когда тех именно вот этих лекарств не было, и пришлось ну, ночью, я поднимал людей в аптеки для того, чтобы приобрести эти лекарства, и привезти. И я для того, чтобы этого не было, вот в первую очередь это сделал. Этот список мы брали именно в больнице. Это препараты украинского производства. Препараты для восстановления жизненно важных функций организма. Это и антиконвульсанты, это и противосудорожные препараты, это гормональные препараты. То есть то, с чего необходимо сразу начинать оказывать неотложную помощь практически при любых состояниях. Это дорогостоящие препараты. раз то, в чому ми і остро наждаємося. Отриманих препаратів дитячій міськлікарні має вистачити ще на місяць. Тож опинившись у скрутній фінансовій ситуації із хворою дитиною на руках, батьки можуть розраховувати на безкоштовну екстрену медичну допомогу. Це у нас реанімаційний зал, в якому виявляється ніотложна допомога дітям з будь-якою патології. Два зали є спеціальні, такого інтенсивного наблюдіння. Один зал это для инфекционной патологии, другой зал это для соматической патологии Как раз вот эта помощь, которую оказал Все, завод как раз и Валентин вот. Леонидович сегодня вот привез Это как раз в это отделение здесь Ленина. будет а, оказываться эта медицинская помощь Я выражаю свою благодарность Валентину Леонидовичу за оказанную поддержку нашей детской больнице Я призываю всех жителей города, всех меценатов оказывать содействие оказывать содействие не только больницам, оказывать содействие переселенцам, оказывать содействие социально незащищенным малоимущим группам в это трудное время. Спасибо еще раз большое за вашу поддержку. Я надеюсь, что эта поддержка больницы будет регулярной для того, чтобы мы могли нормально функционировать, для того, чтобы наши дети были обеспечены медикаментами. Спасибо огромное. Пусть в детской больнице царит здоровье.